По самым разбитым городским дорогам сегодня проехались руководители комитета ЖКХ администрации города вместе с мэром Михаилом Гомариным. Первый аукцион на ремонт дорог состоится 17 апреля, доложил мэру председатель комитета ЖКХ Михаил Тарасов. При благоприятных погодных условиях работы начнутся в конце апреля – начале мая. В списке 13 объектов. Они размещены на сайте администрации Северодвинска. Перечень может пополниться новыми адресами. Это бульвар Строителей, улицы Советская и Железнодорожная, а также ряд других. В счет экономии, после проведения аукциона планируете средства на Советскую, то, что касается тех участков, которые есть по железнодорожной. Мэр обратил внимание руководителей комитета ЖКХ на необходимость рыхления снега на газонах.